Привет всем! Выбрался сегодня опять покататься. Вот приехал я вот на такую вот локацию. Там у нас карьер Аркеновский. Там где-то город. Ветрище у нас вообще не успокаиваются. Каждый день ветер, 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 ветер. Прям вообще. Ехать вообще невозможно. Едешь. Вот сейчас покажу. Вот на какой звезде езжу. Вот даже велик у меня сносит ветром. Вот такие дела. Так, сейчас я его немножко переставлю, чтобы он не грохнулся у меня. Вот так, наверное, не грохнется. Что сказать? После предыдущей поездки я, оказывается, пробил колесо. Ну, в данный момент я уже заклеил его на шиномонтажке, положил его в запаску. То есть доехал, даже не знал, что прокололся. В итоге утром, обслужить велосипед, смотрю, колесо заднее у меня пустое. Такой думаю, опа, где я смог проколоться? Ну, в общем, где-то прокололся, даже не знаю где. Большая дырочка была. Что сказать интересного такого? Погода никак не налаживается вообще. Вот ветер, ветер, ветер. Каждый день ветер. Оно вроде как бы и не холодно. В то же время ветер сильный. Прям вообще напрягает конкретно. Да, и проехал я всего-то от города 6 километров. Расстояние вообще ни о чем, но пилил все время против ветра сюда. Вот такую вот локацию нашел более-менее. Ну как, все равно тут ветер сильный. Но зато сосенки. Красиво, интересно. Довольно-таки неплохо. Сейчас поделаю фоточки, как обычно, для инсты. Можете подписываться на мой инстаграм еще. Там в описании ниже будет ссылка на мой инстаграм. Можете посмотреть. Там я выкладываю фотки своих покатушек. Ну, в общем, посмотрите, кому интересно. Так, ну а сейчас я пофоткаюсь. Да, и хотел добавить, пора бы уже соточку крутануть. Вот единственная только проблема, в какую сторону ехать эту соточку. Блокпост у нас передвинули. Теперь у нас в районе гаражей блокпоста нету. Теперь этот блокпост где-то в районе кладбища. Вот. Я думал съездить соточку, в общем, в сторону турбазы Волна, куда-нибудь туда, типа на Звезду съездить, либо в Покровку съездить. Конечно, можно уехать, объехать этот пост и проехать. Но вот я точно не знаю, там патрулируют они, не патрулируют. Из города не выехать тоже пост. В сторону Октябрьского, если ехать там куда-то, но там опять за Белинским
опять этот пост стоит. То есть, если только ехать, то только либо в Покровку, либо в Арку, либо на Звезду. Вот только вот эти направления получаются по степи, конечно, открытыми. Вот туда можно уехать. А других направлений я уже и не знаю. Там везде, получается, будешь пересекать этот пост, который как бы нафиг и не нужен. А соточку уже бы пора в этом году крутануть. Вот, надеюсь, в ближайшее время у нас погода наладится. Хотя бы чуть-чуть потише этот ветер. Ну вообще прям, я не знаю, сильнейший ветер. С одной стороны хорошо, прокачиваешь скилл свой, но с другой стороны как-то этот ветер утомляет. У меня сколько вот ноги сопротивления, сколько вот в ухо задувает вот этот шум. И как-то вот некомфортно мне ехать при таком вот ветре. Так, ну где-нибудь там включусь еще попозже, покажу, как я там еду, куда еду. Вот. Ну вот, я пофоткался, попил воды, ну и еду. Да, вот ветер не радует, короче. Вот ну никак не радует. Казахстан, ё-моё, всегда ветер дует. А еще когда степи, ничто его не задерживает. Ну, за исключением вот этой маленькой посадки, вдоль которой я и еду. Кто не понимает, это локация за железной дорогой от города. Вот, сейчас я в данный момент еду в сторону фабрики. Есть такая параллельная улица, вот по которой я еду. Это параллельная улица Верхнетобольской. Еду в сторону фабрики. Ну или Октябрьского, в сторону Октябрьского, вот так можно сказать. Ну, это неправильно, конечно, в сторону Октябрьского. Октябрьский как бы... Ну, в принципе, можно попасть в Октябрьский. Но она больше, наверное, в ГТЦ приведет эта дорога. Так, если ехать по прямой все время, то она, конечно, краешек Октябрьского зацепит. Сегодня у нас четверг. Какое, я не знаю, какое число, короче, сегодня. Ну, короче, конец апреля. Вот. Сорока полетела.
Наверное, в апреле у меня уже не получится прокатить эту соточку. В мае, наверное, это все будет. Картошку посажу, и можно будет. Пока не знаю, куда ехать. В Арку, либо Покровка, либо Звезда. Вот этих три направления, куда можно съездить, объехав блокпост. Так, вот здесь вот где-то вот сюда, наверное, надо повернуть. Да, вот сюда. Прямо по курсу город. Тут уже как раз ветер одолевает. Капец дорога. Ну такая, нормальная. Короче, проехать можно, и что еще надо для счастья. Так, вот опять эти кирпичики. Вот сейчас покажу. Вот они, прямо по курсу. Вот это, кто знает, зачем это делают? Вот эти вот кирпичики. Частенько встречаю такие вот, езжу по дорогам. И вот эти вот кирпичики встречаются мне частенько. Не знаю, откуда они, почему они, но они мне встречаются. Так, ну, мне в другую сторону. Сейчас развернусь. О. И опять против ветра тулить. Ну а я продолжаю ехать. Пошел уже на второй круг. Еду второй круг. Проехал всего 15 километров сегодня. Да, против ветра тулить вообще конкретно тяжело. Но сейчас я не против ветра еду. Ибо против ветра снимать вообще не получается. Упираешься всеми рогами, лишь бы это одолеть этот ветер. Вот. Еду туда. Вот так. Вот такие видончики меня окружают. Вот такие видоны.
Ну а вот он и я снова. Не знаю, идти, не идти на третий круг. Ну, короче, я еще и второй-то не закончил. Мне еще второй пилить, допилить. Ну, как пилить? Где-то километров, наверное, 5-7. Против ветра опять. Так, кепку сдувает. Вот бывает такой порыв прям. Аж не знаешь, куда себя девать. Останавливался, пил воду. Ну, в целом нормально, неплохо. Как-никак все равно надо кататься. Ветер, не ветер. Зато, когда ветра не будет, проще будет ездить. Немножко нагрузочку надо дать на ноги и против ветра. Но мы все пилим. Здесь дорога накатанная, хорошая для велика. Да и для машин тоже тут, я считаю, неплохая дорога. Ну, встречаются, конечно, кочки, но они такие, как бы для грунтовой дороги-то это вообще автобан. Велосипедисты идут. Так, ну а я двигаюсь по городу.
походу будет дождик. Кажется, дождик будет. Что-то хмурится, хмурится. Так, ну а я сегодня 25 километров своих сделал. Возвращаюсь домой. Всем пока и до следующего видео.